Ветер бил в лицо так резко, словно пытался стереть само дыхание. Пыль поднималась с разорванной земли и скрипела на зубах. Где-то впереди треск автоматов разрывал тишину на короткие, жестокие куски. Илья пригнулся, чувствуя, как пуля прошла совсем рядом с его ухом. Звук был тонким и свистящим, как злой шепот. Он не оглянулся. Позади оставались раненые. И если он остановится, они умрут. Запах крови смешивался с гарью и холодным металлом. Каждый вдох обжигал грудь. Земля под руками была липкой и теплой. Он на секунду закрыл глаза. Вспышка воспоминания прорезала сознание. Тихий дом. Свет лампы. Чашка горячего чая. Рука матери на его плече. Реальность вернулась ударом. Крик раздался слева. Резкий. Надломленный. Илья повернул голову. Молодой солдат лежал, прижимая руку к животу. Пальцы были скользкими от крови. Глаза широко раскрыты. В них был страх, который невозможно было скрыть. Илья пополз к нему. Каждое движение давалось с усилием. Пули снова прошили воздух. Одна ударила в землю прямо перед лицом. Грязь брызнула в глаза. Он не остановился. Солдат схватил его за рукав. Слишком сильно. Как будто держался за саму жизнь. Губы дрожали. Звука не было. Только хрип. Илья разорвал бинт зубами. Руки тряслись. Он знал, что времени почти нет. Кровь текла быстрее, чем он мог остановить. Где-то совсем рядом разорвался снаряд. Земля вздрогнула. Воздух стал плотным и горячим. На мгновение все звуки исчезли. Остался только гул внутри головы. Илья посмотрел на рану. Слишком глубокая. Слишком темная. Он надавил сильнее. Солдат закричал. На этот раз громко. Этот крик прорезал все вокруг. Даже стрельба будто отступила на секунду. Илья наклонился ближе. Он почувствовал запах крови сильнее. Тепло уходило из тела раненого. Пальцы начали ослабевать. Глаза медленно теряли фокус. И вдруг Илья заметил что-то странное. Под формой у самой груди что-то двигалось. Едва заметно. Как будто под тканью билось не одно сердце, а два. Он замер на долю секунды. И в этот момент новый свист пронзил воздух. Слишком близко. Слишком точно. Илья почувствовал резкий удар в спину. Воздух исчез из легких. Руки ослабли. Мир накренился. Но его взгляд оставался прикован к груди раненого. Ткань снова дернулась. Сильнее. И теперь было ясно. Это не просто движение. Это был второй ритм. Слабый, но живой. Илья попытался вдохнуть. Горло не слушалось. Кровь наполнила рот. Звук шагов раздался совсем рядом. Тяжелых. Медленных. Чужих. Тень упала на них. И в этой тени холод стал ощутимым. Как прикосновение металла к коже. Илья попытался поднять голову. Но смог увидеть только сапоги, остановившиеся прямо перед ними. Затем звук щелчка. И голос. Спокойный. Почти равнодушный. Он сказал что-то короткое. Илья не разобрал слов. Но понял смысл. Пальцы раненого снова сжались. Теперь еще слабее. Но внутри под тканью движение стало быстрее. Как будто тот второй ритм почувствовал опасность. Илья собрал последние силы. Его рука потянулась к груди солдата. Пальцы коснулись ткани. И в этот момент она разорвалась, открывая то, что не должно было существовать на поле боя. Под разорванной тканью показалась маленькая, едва заметная выпуклость. Кожа под ней дрожала. Ритм был быстрым, неровным, живым. Илья понял. Это был ребенок. Еще не родившийся.
скрытый под грубой формой, как последняя тайна среди смерти. Солдат перед ним больше не был просто солдатом. Это была девушка. Слишком молодая для войны. Слишком живая для этого места. Глаза Ильи расширились. Мир на секунду перестал существовать. Осталась только эта пульсация под его пальцами. И слабое дыхание, которое могло исчезнуть в любой момент. Сапоги перед ними не двигались. Человек стоял и смотрел. Илья чувствовал его присутствие, как холодный нож у горла. Затем щелчок повторился. На этот раз громче. И ближе. Илья сжал зубы. Он не мог встать. Не мог убежать. Но мог закрыть собой. Он подтянулся вперед, опираясь на остатки сил. Тело не слушалось. Каждое движение было как разрыв внутри. Он лег поверх раненой. Слабый щит против неизбежного. Его кровь смешалась с ее кровью. Тепло стало единым. Под его грудью все еще билось два ритма. Один угасающий. Другой отчаянно цепляющийся за жизнь. Голос над ними снова прозвучал. Тихо. Раздраженно. Словно происходящее было пустяком. Илья закрыл глаза. Внутри стало неожиданно спокойно. Он вспомнил ветер. Тот самый с холмов детства. Мягкий. Теплый. Не этот злой и режущий. Палец чужака лег на спуск. Илья услышал это. Почти беззвучно. Но ясно. Под ним раненая едва шевельнулась. Ее губы раскрылись. На этот раз появился звук. Очень тихий. Почти неслышный. Она прошептала одно слово. Имя. Илья не знал, чье это имя. Может быть, ребенка. Может быть, его. Может быть, того мира, который уже исчез. Ветер резко усилился. Пыль взметнулась в лицо стоящего. На секунду все исчезло в серой мгле. Выстрел прогремел. Глухо. Тяжело. Тело Ильи дернулось. Но он не отпустил. Руки сжались сильнее. Даже тогда, когда силы уже не осталось. Пыль медленно осела. Тишина вернулась странной, неестественной волной. Сапоги сдвинулись. Один шаг назад. Потом еще один. Человек ушел. Без спешки. Как будто ничего не произошло. Илья больше не чувствовал боли. Только тяжесть. И слабое тепло под собой. Но этот второй ритм. Он все еще был. Слабый. Но настойчивый. Он бился вопреки всему. Илья попытался улыбнуться. Губы не послушались. Но внутри появилась мысль. Четкая. Последняя. Если хоть что-то выживет здесь. Значит, война не смогла забрать все. Под его телом движение стало сильнее. Как будто маленькая жизнь отказывалась подчиниться страху. Как будто она уже боролась. И побеждала. Ветер снова поднялся. Но теперь он звучал иначе. Не как угроза. А как дыхание чего-то нового. И где-то вдали снова раздались шаги. На этот раз быстрые. Спешащие. И не такие тяжелые. Илья уже не мог открыть глаза. Но он услышал голоса. Несколько. Взволнованные. Живые. Чьи-то руки коснулись его плеч. Попытались сдвинуть. Осторожно. Потом резко. Кто-то закричал. Коротко. Испуганно. И сразу после этого другой голос. Уверенный. Жесткий. Он приказал действовать быстрее. Руки стали сильнее. Они тянули его назад. Разрывая последнее тепло. Но под ним. Там, где бился второй ритм. Жизнь продолжала стучать. Все громче. Все яростнее. Словно заявляя о себе на весь этот разорванный мир. Руки, наконец, оторвали Илью от тела раненой. Мир на мгновение качнулся. Холод ворвался туда, где только что было тепло.
Кто-то перевернул его на спину. Небо оказалось серым. Почти белым от пыли. Лица склонились над ним. Размытые. Чужие. Губы одного из них двигались быстро. Слова терялись. Илья больше не слышал их. Но рядом раздался другой звук. Слабый. Прерывистый. Женский стон. Он попытался повернуть голову. С усилием. Медленно. И увидел ее. Форма была разрезана. Руки людей уже работали. Быстро. Точно. Кровь снова появилась. Но теперь она не пугала. Теперь она означала борьбу. Один из медиков приложил ухо к ее груди. Замер. Затем резко поднял голову. Его глаза изменились. В них вспыхнуло что-то новое. Не страх. Не усталость. Надежда. Он крикнул. Громко. Четко. Приказ. Другие сразу поняли. Движения стали еще быстрее. Они не просто спасали солдата. Они спасали двоих. Илья попытался вдохнуть глубже. Боль вернулась. Резкая. Жгучая. Но вместе с ней пришло ощущение, что он еще здесь. Еще не исчез. Кто-то прижал его плечо к земле. Грубо. Но осторожно одновременно. Голос рядом сказал держаться. Просто держаться. Илья не ответил. Но внутри что-то зацепилось за эти слова. Держаться. Он снова посмотрел туда. На нее. На их руки. На движение под окровавленной кожей. И вдруг. Этот второй ритм стал слышен. Не только ему. Один из медиков замер. Его пальцы зависли в воздухе. Он прислушался. Все вокруг будто остановилось. Даже ветер. Даже дальние выстрелы. И тогда это стало ясно всем. Слабый, но отчетливый стук. Жизнь внутри жизни. Медик резко вдохнул. И его голос сорвался. На этот раз не приказ. Почти крик. Почти мольба. Они начали работать еще быстрее. Словно время вдруг стало врагом. Словно каждая секунда могла все уничтожить. Илья почувствовал, как его уносят. Руки подняли его. Мир снова поплыл. Небо сменилось лицами. Лица сменились дымом. Но звук остался с ним. Этот ритм. Он не исчезал. Он шел вместе с ним. Как доказательство. Как обещание. Где-то позади раздался новый крик. Резкий. Тревожный. Затем еще один приказ. Более жесткий. Более отчаянный. Илья попытался понять, что происходит. Но силы уходили. Свет начал тускнеть. Звуки растягивались. Смешивались. Последнее, что он почувствовал. Это удар. Не пуля. Не боли. А громкий первый крик новорожденного. Прямо среди войны. Прямо среди дыма и крови. И этот крик разрезал все. Громче выстрелов. Сильнее ветра. Он был невозможен. И потому настоящий. Илья замер где-то на границе сознания. И в этой тишине после крика он понял, что этот звук изменит все. Даже если он сам уже не сможет это увидеть. Но рядом. Среди шагов и криков. Среди приказов и спешки. Кто-то вдруг замолчал. Всего на секунду. Чтобы услышать, как новая жизнь дышит в мире, который пытался ее уничтожить. Фельдшер прижал сверток к груди, укрывая его от ветра. Крик постепенно стихал. Переходил в тихое, неровное дыхание. Жизнь закреплялась. Упрямо. Несмотря ни на что. Илью опустили на носилки. Руки больше не держали. Они сделали все, что могли. Небо над ним стало светлее. Серый цвет начал уступать бледному утреннему свету.
Где-то на горизонте ветер уже не рвал землю. Он просто шел. Как раньше. Как когда-то в мирное время. Голоса вокруг стали мягче. Тише. В них исчезла паника. Осталась усталость. И что-то еще. То, что редко появляется на войне. Кто-то подошел ближе к Илье. Тень накрыла его лицо. Тот же уверенный голос, но теперь другой. Без жесткости. Он сказал, что ребенок жив. Сказал медленно. Четко. Словно эти слова имели вес. Словно их нужно было услышать до конца. Илья не смог ответить. Но его грудь едва заметно поднялась. Как будто он все-таки услышал. Фельдшер осторожно передал сверток другому. Маленькое лицо мелькнуло на секунду. Закрытые глаза. Крошечные пальцы. Дыхание, которое только началось. И уже стало победой. Тело раненой накрыли плащом. Аккуратно. С уважением. Без слов. Ветер коснулся ткани. Но не смог ее поднять. Как будто даже он понял границу. Илью начали уносить. Медленно. Осторожно. Каждый шаг отдавался тишиной. Поле за ними оставалось пустым. Разорванным. Но уже не таким холодным. Первый луч солнца пробился сквозь дым. Тонкий. Почти незаметный. Он коснулся земли. Коснулся носилок. Коснулся свертка. И задержался там. Как знак. Как ответ. Где-то далеко снова раздался выстрел. Но он прозвучал глухо. Словно из другого мира. Здесь же оставалось дыхание. Тепло. И новый ритм. Который теперь был сильнее. Чище. Свободнее. И в этом ритме больше не было страха. Только жизнь. Та самая, за которую держатся до последнего. Та самая, ради которой идут под свист пуль. Та самая, которая оказывается сильнее войны.